Здравствуйте, мои дорогие друзья! Вы на канале Одарки. Меня зовут Нина. Я люблю лоскутное шитье. Я шью стеганые сумочки, лоскутные покрывала. И для того, чтобы в стежке, особенно когда эта стежка художественная, делать красивые фантазийные узоры, нужно набивать руку, нужно рисовать. И рисовать много. И на своих уроках по стежке на площадке Бусти, под каждым видео есть ссылка на эту площадку, я всегда, прежде чем объяснить какой-то рисунок стежки, всегда рисую, прорисовываю детали, объясняю, куда вести рисунок, чтобы не попасть в тупик, или если попали, то как выйти из этого тупика, как красиво продолжить без отрыва нитки, потому что когда человек учится стегать, для него главное не останавливаться. Это из-за боязни, из-за неопытности. И чтобы не было остановок, чтобы не было тупиков, я всегда объясняю. И рисовать просто, просто фантазийно. Это очень полезно, это развивает правое полушарие мозга, потому что оно устаревает, если оно не работает, если мы не работаем образами, не придумываем что-то, не рисуем, не шьем. То есть обязательно надо, чтобы работало правое полушарие, надо ему давать работу. И я рисую преимущественно такие рисунки, которые можно употребить в стежке. Есть зинтаглы, есть танглы, есть дудлинг. Это все имеет, так сказать, свое название, свой функционал. И даже есть сертифицированные преподаватели, боже мой. Это удивляет меня, но, наверное, это имеет право на существование. И очень много всяких рисуночков. И спасибо этим людям, которые свои уроки, и это очень популярно, размещают на своих ресурсных площадках. И не все рисунки в стежке можно использовать, особенно если вы в начале. Там много точечек, там всяких пунктирчиков. Ты же не будешь нитку отрывать, дальше идти. Поэтому я беру те рисунки, и сама сочиняю, придумываю, которые можно использовать в стежке. И такой момент. Когда мы рисуем, то желательно, особенно на уроках стежки на Бусти у меня, если мы рисуем кружочки, то надо рисовать без отрыва ручки или карандаша. То есть как если бы вы стегали. Это проще простого нарисовать кружочки. Жик-жик, нарисовал, еще нарисовал, еще нарисовал. А рисовать надо. И даже на этих рисунках, я местами вам показывала, что я веду ручку таким образом, чтобы как будто бы я стегаю, не отрываю руку. Но не везде, конечно. Здесь рисунок. По рисунку, что хочу объяснить. Если, допустим, взять черную ткань или темно-бордовую, темно-синюю, и взять контрастную какую-то нить, любимую для вас, на которую вам нравится, особенно мультиколор красиво смотрится на черной ткани, то рисунок можно выстегать вот так, да, и я сейчас штрихую, а я имею в виду без штриховки. Особенно если вы стегаете мультиколором, то это будет достаточно красиво, очень красиво. Но по законам гармонии должно быть как-то сочетание просветов и заштрихованных элементов. Поэтому в этом смысле тоже нужно тренироваться. Где-то горошина,
а где-то горошина, заполненная кружочком или спиралькой, или вот лепесточки в цветке. Где-то они полосатенькие, а где-то элементы, и вот сейчас пальцем я указательным закрываю, они вот элементы заштрихованные, зеброчка такая получается, да. Вот, поэтому здесь нам это рисунок все-таки, поэтому мы штрихуем, и тоже можно придумать. Повторить вот этот рисунок на ткани я, конечно, буду повторять. Не то чтобы повторять, но что-то подобное изображать. Все равно каждый рисунок, он уникальный, но за основу легче взять. И вот это полотно, например, формата А4, если вот так застегать, то это целый арт-объект. Его можно в раму повесить, оформить. Это может быть основой для подушки, для панно и так далее. Вот, поэтому это тренировка в первую очередь мозга. И я этот рисуночек до конца еще не закончила, я его порисую, отложу, порисую, отложу, чтобы какой-то другой рисуночек придумать. И это очень хорошая практика. И вам я тоже рекомендую так поступать. Еще я вам показывала, или не показывала, нет, я только сняла, в маленьком блокнотике у меня есть маленький тоже скетчбук. Там я рисовала лепестки для мандал, то есть заполнение лепестков для мандал. Вот, тоже вам покажу. Вот. И вы знаете, у меня сейчас вот недавно, после больницы, нарушился сон. И мне пришлось пить снотворные. Такие легкие, правда, но которые без рецепта продаются. И мне это не нравится, что я не могу уснуть. Я засыпаю, но я могу 3-4 часа мучиться. Вот. И пришлось пить снотворное. А потом я вспомнила, что же есть ловец снов, мандала такая. И у меня было видео, я вам показала его. Вот. Очень многие поблагодарили. Нашлась там парочка дурочек, которые написали, что это дичь, что это глупость. Я на таких не обращаю внимания. Вот. Я не заставляю вас верить. Вот. Мандала существует тысячелетия, и есть строительство исторических объектов, которые до нас, архитектурных, дошли до наших времен, и они были построены на основе мандалы и так далее. Поэтому спорить здесь бесполезно. Я хочу сказать, что я стала засыпать сама, без помощи таблеток. Вот. Конечно, обращаясь к мандале, мандала должна быть на виду и так далее. Поэтому, понимаете, есть много вещей, которые могут нравиться, не нравиться. Мне, если нравится, я верю. Если мне не нравится, я не верю, я ухожу, но я никогда камень в эту сторону не бросаю. Было много моментов, когда я не верила, например, в астрологическое описание знаков зодиака. А потом в школе стала работать, стала задаваться вопросом, а почему вот с этим ребенком у меня просто великолепные отношения, а с этой девочкой отличница, умничка, но она учит, но любви у меня той, на которую я, в общем-то, рассчитывала, не было. Потому что несовместимость зодиакальная. Поэтому я стала изучать. Это было очень давно, более 30 лет назад. Вот, поэтому даже 40 уже, наверное. Есть вещи, которые я отрицала. В институте училась, я была атеисткой. Я сдавала экзамен на 5 по атеизму. Тогда у нас был такой предмет. А пришло время, мое мнение изменилось. Поэтому не надо все в штыки воспринимать. Если дошла до вас эта информация, значит, ангелы ваши вас привели сюда. Значит, это вам тоже либо надо, либо в какой-то степени надо. Понимаете?
Поэтому пусть это будет информация для вас, а дальше время покажет, как ею воспользоваться. И придет время, и вы захотите. Я тоже не каждый день рисую. Вот. Но сейчас я просто настроилась. Я так рисовала, листочек попался, нарисовала. Были у меня блокнотики исписанные где-то там, где-то, при переезде затерялись. Вот. А сейчас я конкретно купила скетчбуки, купила вот ручки гелевые. Вообще еще надо линеры купить. Я заказала. И я буду этим заниматься основательно. И те, кто доверяет моему мнению, воспользуйтесь, и, значит, у нас будет все получаться задуманное. Тем более, что это медитативное рисование, это и для успокоения какого-то, для уравновешивания, для гармонизации. Вот. И можно даже любой рисунок, даже если вы солнышко будете рисовать и думать о чем-то, о том, о чем вы мечтаете, просто думать об этом, вот, воплощать в этот рисунок, и потом на рисунок на этот посматривать, поглядывать. И, глядишь, и желание сбылось. Но вы, когда оно сбывается, часто говорите: ой, надо же, я уже и не думала, что это будет, получится, или я об этом уже забыла. А все срабатывает, все срабатывает. И дурь всякая срабатывает в плохую сторону, в плохие события оборачивается для людей, которые злоязычные, которые дичью называют вот такое медитативное рисование. Вот, и вы не считаете, что если вы не умеете рисовать, у вас не получится. Вот тем более начинайте и рисуйте. Просто даже какие-то кракозябры. Главное, чтобы с любовью, с удовольствием раскрашиваете. Карандашики сейчас можно купить мягкие, цветные, красивые. Ведь это же можно еще и раскрасить. Есть книжки медитативные, вот эти, которые с рисунками, да, арт-рисунки пораскрашивать. Но там раскраска – это уже другое немножко. Но это тоже гармонизация, тоже какое-то приведение в чувство себя. А вот когда сам рисуешь, а потом, если еще и захочешь раскрашивать, ну, я имею в виду цветное, зенарты – это бело-черные в основном, ну и тени там еще подрисовывают. Вот такая тема у меня сегодня. Вот стрекоза, не стрекоза, да, а вот в углу стрекозу я нарисовала. Ну, поупражняюсь, потренируюсь еще. То есть на сегодня я на этом заканчиваю. Вот, покажу вам и фото, потому что это сейчас все в движении. Посмотрите, что-то сможете повторить, что-то не поняли, как это рисуется, разберетесь, нарисуйте то, что вы поняли. Вот. Да и в интернете этого добра просто очень много. Найдите себе любимого мастера, который вам приятен, который приятно для вас говорит, быстро или медленно. Но, в принципе, все можно и замедлить, только тогда звук надо убирать, или ускорить, если вам слишком медленно человек говорит. Вот. Поэтому все можно, все в наших руках. Самое главное, чтобы все это было во благо, чтобы нам это нравилось, чтобы нам это приносило удовольствие. И поверьте, эти рисунки – это не потеря времени, это работа на пользу. Желаю вам здоровья, хорошего настроения, гармоничного настроения. Пусть у вас сбудутся ваши желания.